Витаем, шановные глядачи, на канале «Прогноз». Сегодня у нас в гостях Дарына Фрейн. Привет! Дуже рад глядачі, тому что потому, что мы вернулись, mm -hmm. ты повернулась, до нас на канал, и я также этому дуже рада. С дредами. лучше одной женщины с косичками, только две женщины с косичками 100%. обсуждающие какие-то яркие события в этом мире. Ты знаешь, я выпала из повестки вообще за полтора месяца, которые я отдыхала, я занималась книгой и углубилась. Що а что сейчас в мире, как там дела? Я тебе скажу, сегодня мы будем разглядывать две важные mm -hmm. темы. Они касаются напрямую обстрелов электроэнергии, напрямую То есть мне не избежать темы электроэнергии. Ні, взагалі, ніяк. Okay. я. Так привіт. До речі, після нашої з тобою розмови, коли ми в Києві перестрілися, мене додали до якоїсь групи, я навіть не знаю, про Київ, про відключення. І тепер я бачу, де яка лінія відключається. Mm -hmm. Дуже дивно, чому саме я туди попала, але дуже класно, що я там є. Я принаймні знаю, де, де є світло, де його нема. Про що ми будемо говорити з тобою сьогодні? Вже... Середина року, липень місяць, це екватор що, е, сьомий місяць. Mm -hmm. І в нас наближається дуже важлива подія. Це Олімпійські ігри. Ми саме Олімпійським іграм цього року в Парижі будемо присвячувати з тобою два випуски, бо вони дуже показові. Е, чому Олімпійські ігри це не просто спорт, це ще й політика. Е, під час Олімпійських ігр е, дуже багато відбувається важливих перемовин. Mm -hmm. До речі, доля України і э, повномасштабний наступ також э, вирішувався на Олімпійських іграх. Що саме цікаве, Це були Олімпійські ігри в Китаї Зимні. зимові. Це коли в місто сакральної дати їм щось нападати в несакральну, сакральною пом так, коли ні хотіли 2.02, нуль щоб красиво було. Так. А от чому вони не напали в красиву дату? Коли Сідзінпінь е, угу. домовився з Путіном, що Україна має ще два тижні, поки всі Цзіньпіні йдуть Олімпійські ігри в світі не має бути війни, бо ж ну не респектабельно такому угу. диктатору і прив'язуватися до дат. І дійсно тоді е, всі говорили нам, що буде повномасштабне вторгнення, і розвідки всього світу про це говорили. Також під час Олімпійських ігор відбувалося дуже багато і політичних ігор. І зараз відбудеться в Парижі Олімпійські ігри, які останній раз проходили в Парижі 100 років назад. Угу. Прямо інтересно, кармічний повтор у нас год карми. Вот самому тому мы сделаем огляд по до Олимпийских игр, mm -hmm. и огляд по после Олимпийских игр. Ну, уважаемые зрители, я в нашем мире недавно и я никогда в своей жизни за 38 лет своей жизни не смотрела Олимпийские игры. но ради такого прекрасного предложения я действительно просмотрю, проанализирую и мало того предлагаю добавить тему магии и колдовства на Олимпийских играх. Сколько как? колдунов от какой страны едут, как они колдуют за победу спортсмена, что они делают, чтобы проиграл оппонент, например, если это спарринг, либо если это там Давай попробуємо, це, це буде дуже цікаво, але е, сьогодні, зараз, це буде в наступних випусках, uh -huh. це ми вам зробили анонс, ну, ви вже підписуйся на наш канал, щоб нічого не загубити. А сьогодні, знаєш, про що ми поговоримо? На початку року всі обговорювали масонську змову і обкладинку журналу The Economist. Півроку минулося. Наши с тобой прогнозы прожаривают и кажут, что сбылось, а что не сбылось. Сегодня мы прожаримо за экономист и посмотрим. интересно. То есть, збилося, то есть мировые глобалисты реально збилося. людям дают журнальчик в начале года. Ребята, в вашем мире ни в одном мире так не делают и показывают, что они будут делать в картинках. Я сегодня покажу. Поки... Я не видела эту обложку. Вы простите, я просто очень много в своей энергии. не всі события в мірі я дупляю. Ну, це ж цікаво, тому що чистий взгляд. Я тобі, до речі, минулого року ми з тобою записували якесь відео, де ми обговорювали mm -hmm. деякі обкладинки прямо, да, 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 да. і ти говорила про те, як масонські і не лише масонські. конклавы между собой спелкуются Да, я, они коммуницируют. А, они Китай, не могут лично познакомиться, привет. потому что у них огромное эго. И они общаются либо в Австралии. Вот реально, как знакомиться, если ты состоишь в мировом правительстве? Представь, что ты девушка, например. Ты, ты очень хочешь познакомиться с мальчиком, а он в другом мировом правительстве. И понятно, что у вас много общего. Ты же не будешь знакомиться, не знаю, там с таксистом. У вас разные интересы. И вот они общаются метапосланиями. Как раз обложечками, книжечками, какими-то историями. Давай посмотрим эту обложку. Мені дуже интересно, дорогі uh, друзі. Вперше, кстати, я її Да, Ось цю обкладинку ми з тобою не обговорювали. Раніше я тобі просто частинами деталями давала, uh -huh. а зараз ми з тобою прямо подивимося. І покажемо зрителям на екран. Бачите. Тексту тут немає, тут просто обкладинка. Uh -huh. Давай. Так. От я буду починати. что я вижу. Недавно, кстати, история была, когда моей подруге, она таролог, я говорю, давай я тебе покажу на таро некоторые моменты в твоей жизни. А так как я не знаю значения арканов, у меня там был цветочек, Василечек, кофточка, а тут я вижу часики, бумажечки и дяденьки, и одна mm -hmm. тетенька чуть-чуть. Глазичек и графички. Интересно, смотри, первый символ время. Времени, ребята, осталось мало. Вот как бы, как я читаю их послания? Вот представим, что я кандидат в мировое правительство и я прохожу у них экзаменацию. Час, дивись, час, Миша, э... Зеленским и Путиным. И Путину. сейчас меж Ну, время до мировой войны. Вот я это чувствую как символ, что до момента глобального конфликта немного времени. Сейчас еще что-то можно сделать. Вот когда мне говорят, будет ли мировая война? А когда? А вот если сейчас в ближайшие месяцы не произойдет событие, которое вас поможет ну, вот что-то сделать, как-то, не знаю как. Вы можете за меня там ругаться, когда я говорю про возможность переговоров. Я же их не анонсирую и не провожу. Это как один из вариантов развития событий для завершения кровавой вооруженной фазы, когда по нам летают ракеты. Но он может быть и на наших условиях. Так вот, времени осталось мало, и этим двум надо что-то решать. Вот у меня месседж, что они будут как-то разговаривать. Хотя ни один, ни другой разговаривать друг с другом не хотят. Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь. Дивись, дуже цікаво. Над Володимиром Путіним цього голуб, голуб миру. Хто кричить про мирні перемовини? Вон, Росія. І Трамп до того просить. З вами запитання. Далі, за спиною в Путіна знаходиться ракета-ядерна боєголовка, да. знаходиться супутник, і знаходиться дуже цікаво, вся картинка виконана. Ребус, это Ребус. Ребуса, Помните ребусы из нашей постсоветских журналов Аля Мурзилка? Вот они показывают, что за Путиным есть ракета со спутником, но куча к ним вопросов. За нами тоже есть ракета. А за нами другая ракета? И инший спутник. И лаборатория? Посмотри, mm -hmm. то есть за нами, у нас на самом деле, вот когда вы говорите, что в Украине все пропало, короче, адептам э, теории в Украине все плохо и все пропало, все раскрали. Раскрали очень много, но не все. И я верю, что у нас, как верю, я чувствую, что у нас уже строится оружие другого типа. Вот эта лаборатория, mm -hmm. это другой тип вооружения, непонятный им. А ракеты над Зеленским показывают, что скоро на Гогубе тоже что-то направится. Уже же, ну, как бы то, что есть прилеты по mm -hmm. российским объектам, мы уже все догадались. Кто-то с дуже цикал. А это не... Вот я не вижу здесь образа конкретной женщины. Это то, что в России права женщин задвинули. У нас феминизм, они сказали, не прошел. И там вот как раз радикальная политика двух агрессивных, патриархальных мужчин в стиле Безумного Макса, Дорога Ярости. Это Путин и Трамп. Посмотрела? Mm -hmm. Фуриозом там Безумный Макс. Там у них были города Бензоград и Патронус. И вот эти вот токсичные маскулинные объединения дружили и враждовали между собой. Вот, по сути, там токсичная маскулинность, а у нас все-таки феминизм вышел на довольно крутой уровень. И роль женщин в обществе в Украине сейчас реально глобальна. Сейчас женщины в, на военной службе, на ключевых позициях во власти. То есть здесь показано, что там ничего не поменяется. Там патриархат, образца позднего домостроя, а у нас здесь действительно гендерная политика, и это очень классно вышло на новый уровень. Очень много женщин не просто сидят и ждут с платочками, а активно участвуют во всех процессах в стране. Вот я это увидела так. В центре это бюллетени, да, это выборы, насколько угу. я понимаю. Ну вот смотри, здесь еще вот эти черно-белые кружочки и сине-красные кружочки. Вот здесь надо задать вопрос людям, которые разбираются в астрологии. Это ж фазы Луны. Угу. Ну я не астролог. Ду смотри, речи, слухай. это, это а, лунные кажется, фазы. Написав. Не потому что они же не видят, а я же как бы рассматриваюсь мировое правительство. Но не в этом году, лет через пять. Ребята, это шутка. Итак, у нас есть выборы. То есть первый символ... Это вот как бы, если вы любите астрологию, то вы сможете проанализировать фазы полнолуния и новолуния, а также разных как бы, серединных фаз, когда Луна в, mm -hmm. там, на убывающую, на растущую Луну. И посмотреть, какие события вот самые ключевые события у этих личностей: смотрите, времени не осталось это новолуние. Mm -hmm. У Зеленского очень много на Убывание Луны посерединке, у Путина она в целом убывает, и полнолуние это как раз технология, то есть презентация миру одной и другой технологии. То есть как война закончится? У нас есть вот такая вот херня, а у нас есть вот такая вот фигня. Это называется вот язык силы, то есть вот тут диалог будет только языком силы. Ни Голубь, ни Трамп ну, как бы ничего не поможет. Чтобы переговоры этих двух людей состоялись, у каждого за спиной должна быть ракета, презентованная людям. Вот я вот просчитываю это так, что ребята, типа, они поговорят, но для этого им нужно, вот, ну, грубо говоря, уравновесить себя и уравновесить mm -hmm. друг друга. Слушай, очень интересно, э, за фазы Луны ты сказала, я, ты знаешь, еще бы хотела додати, что mm -hmm. в Куб, да? да. я когда читала описи этого журнала, впервые mm -hmm. в истории людства, 70% кр країн світу стикнулися з виборами. Цього року 4,2 мільярда людей прийдуть для того, щоб зробити свій вибір на так, дільниці. Посмотри, тобто, половина, это сразу світу в буде, половина світу буде голосувати і вибирати щось для себе. осознанно вибирати. Нікогда хто вибирає за вас. Ну для мене це ще, в принципі символ такого. от того, что люди начинают что-то решать, решать свою судьбу. Если до этого решали только вот эти дяденьки с ракетами, с голубями mm -hmm. и с лабораториями, то теперь реально вот центральный символ это, что у человечества есть выбор и выбирать надо себя. Вот каждый, кто расшифровывает эту обложку, в первую очередь должен лично посмотреть, я выбираю что для себя. Какой мир, какие из этих символов я выбираю, что мне из этого нужно? Потому что здесь с одной стороны искусственный интеллект, вот этот вот прекрасный глазик моих миров похожий очень. Угу. Прям это как вот называется, заселяйтесь с Мы так изображаем друг друга глаз и много щупалец вокруг. Угу. И каждый идентифицирует какого цвета твой глазик, какого цвета твои щупальца. Вот так начинается знакомство с собратьями. А потом угу. уже я спрашиваю, какие цифры. Видишь там такие табличечки? Угу. То есть это в целом того, что наконец-то появился искусственный интеллект и удобная возможность иллюстрировать свои мысли. Для меня это реально прорыв. Я всегда очень сильно страдала и переживала, что я не могу показать, что у меня в голове. Я скоро клипы и фильмы так буду снимать. А, а следующее это графики, да. это фондовый рынок. Ребят, не вкладывайте в эти все биткоины. И вообще, когда вы думаете, что быстрый заработок криптовалютой это про деньги, и а это как МММ. Вот это про то, что очень много для меня этот очередной знак, и я постоянно этом говорю на консультации. Не бывает легких денег. Лучшие деньги легкие – это заработанные любимым кайфовым для вас делом, в котором вы разбираетесь. Если вы в этом разбираетесь и инвестируете огромные суммы, окей, я таких людей знаю очень мало. В основном это поле чудес, то есть это обвал, это, это, это огромный финансовый кризис, который нас ожидает, Ну он уже идет. Просто мы пока, ну, учитывая, что у нас кризис военный, мы его не сильно видим. Но даже гривну говорят как-то пока собочево, да, и доллар поднялся. Угу. Вот. А рядом э, синий-красный небоскребик. Угу. Что это за значок? Вот это для меня интересно, потому что это тоже символ не для всех. А для меня это как раз как показатели, это как будто бы огромный вот такой вот муравейник целый мир, где все люди с разной позиции смотри, у кого-то красненькое в окне, у кого-то синенькое, у кого-то черненькое живут все вместе. То есть они хотят глобального объединения за счет кризиса. Мы вместе кризис, Как происходит uh -huh. обычно объединение? Мы вместе пережили события то есть по-любому есть люди в окружении, у тебя, у меня, у uh -huh. вас, с которым нас связывает этап кризиса. И когда мы вместе там, с партнером, с родителями, с вашими друзьями, с вашей компанией, когда вы вместе. Вместе пережили кризис, вы повязаны очень сильно. Вот это для меня домик, где все будут жить, имея разные убеждения, но опять же, он один это не разные домики. Дальше у нас китайский дяденька. У него был сердечный приступ. Мне Ты написали знаешь, а... недавно, это правда? Не мне знаю. спросили, Дарина, это вы? Я говорю, не, вы знаете, у меня сейчас книжка, я занята немного, мне не до этого. <laughs> Пожалуйста, дорогие зрители, подтвердите, потому что мне иногда присылают непроверенную информацию, я не имею ресурса проверять. Вот есть ощущение, что ему действительно очень плохо. Давай, что самое интересное, ага. и Зеленский, и Си Цзиньпинь находятся на червоном фоне. Ага. А Путин и американский мистер президент, они специально нарисовали не Трампа и не Байдена, а третьего. Помнишь, у, третьего у, меня был... особо, да. у меня был выпуск с депутатом и в программе «Резные люди на канале. Вот я там говорила, что будет третий, кто-то другой. Честно, я до сих пор не вижу ни Трампа, ни Байдена. Я вижу что-то новое. И это будет очень драматично и трагично. То есть там, когда говорят, что там не может быть трагических событий, ну, будет угу. непросто. Там будут гражданские волнения очень серьезного уровня, потому что как бы Трамп это очень дивная фигура которую скорее надо как-то ну, изолировать от социума. Он дико агрессивный. Я не знаю, вот как может в мире э, таких крутых технологий править человек со средневековыми взглядами. Ну, рядом с Путиным разве что. В целом, им есть о чем поговорить. Ну, цены не Байден, не Байден, Нет, это, я сказала тогда, вы можете найти на канале Ризные люди, это новогодний выпуск с Евгением Шевченко. И там я говорила, что будет третья фигура, но я не знаю, я не разбираюсь в американских политиках. Я говорила, что это будет белый мужчина, прикинь. Угу. Спасибо, пацаны. Что здесь видно? Вот давай подойдем сначала к китайскому дяденьке. Угу. Я не понимаю, что там за какие-то камушки. Камушки это батареи. Батарейные металлы, электромобили, повышение угу. температуры. Ну, конечно же, китайцы разгоняют свои заводы так, что 37 градусов даже у нас. Угу. Какая-то адская бездна, черные вот эти вот кружочки. Короче, интересно. Вот, вот, эти вот квадратики, синие, красные, белые, серые, они что-то значат. Это виды энергии. Это виды энергии, это вот определенные процессы, которые задействованы. Угу. Вот если, смотри, у Машина России... Машина на новом упалове, Да, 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 новое топливо. Ну, в принципе, Китай это поставщик прекрасных, некомфортных и недорогих электрокаров, которые классно выглядят. Они составили реально крутую конкуренцию брендам, делав просто лакшери наполнение и хорошую цену. Но в Китае это однозначно температурная повестка. Для меня это еще про напряжение в обществе. Вот я читаю опыс новая энергетическая география». Ага. Э, газ, э, нафта, они уже будут отходить дальше. Ну, уже пора давно, На их искусственно аллитии. держат. Мідь та нікель uh -huh. будуть мати дуже велике значення. А вгадай, в якої країни світу найбільше в Європі літія, міді та Что, опять у нас? Так. А где? А? Херсонщина, Запоріжжя, Дніпропетровська, область, Ого. Донеччина, ну, Луганська. область. Коротше, хто захватить ці регіони, тот получить нові, так скажем, типи на світом? сенс війни. Офігеть. Прикинь, я поняла теперь. Я просто, честно, я вне была вот этих всех вещей. И а, как бы, хоть и новая климатическая энергетическая повестка в Китае, но все вопросы будут решаться а теперь, здесь. Э, давай э, теперь ага. давай Американского дяденьку. Американского, а потом э, поревняем. У, У, У него заражать... там хаос, да. Хаотическое колесо, похожее на мое колесо преобразования. То есть хаос начнется оттуда. Или взрыв, или вот эта вот хаотическая спираль, она, возможно, что-то означает, но я в ней вижу именно, ну, как бы, инферно. Событие трагическое, которое поделит мир на до и после. Ветряные мельницы, множество батареек, и тоже какие-то странные вот эти внутри символы, это, скорее всего, также виды энергии. То есть, если между сверху, между... Россией и Украиной это все-таки идеологическая война, потому что mm -hmm. тут у нас женщины, тут у нас голубь, тут у нас Трамп и много ракет, то там это война энергетическая, которая в целом, смотри, она находится внизу, сверху конфликт России и Украины, о котором mm -hmm. все говорят. Посерединке ура у нас есть нейросети и биткоин, а снизу те, кто это создал. Посмотри. Mm -hmm. И все вот эти вот черный вопросик — это под этим самым еще скрытым. Що, да. що, під роз... що під вибором, що насправді ми вибираємо? Ми нас на самом деле вибираємо ті види енергії, які реально ми будемо говорити про енергетику. Що ж таке? От у мене щось світ не відключали. Угу. Щоб я з хорошим настроєнням об этом говорила. Дивіться, а... дуже цікаво, що, якщо подивитися Куб, да, з однієї сторони, угу. Зеленський, з другої сторони Сидзіньпінь. Китаю дуже важливо, щоб в Росії залишилися окуповані території, саме на яких знаходиться дуже багато корисних копалень. Китаю потрібно вирішити свої питання з екологічною кризою і екологічною енергетичною кризою в них реально зараз. очень велика энергетическая кризис, mm -hmm. яку они намагаются збити іншу э, новинну Но это не поможет. Войсковую. Потому что, кроме этого, у них напряжение, вот этот вот огонь, это напряжение в обществе. Пока они ушли, вот опять же, когда мы уходим в вопросы работы, у нас дома ломаются все электроприборы, и начинаются всевозможные негаразды. Mm -hmm. Вот тут такое ощущение, что пока они не разберутся с социумом, с людьми, с потребностями, самый главный ресурс это что? Это люди, которые все вот эти вот процессы запускают на самом-то деле. А смотри, э, большая идеологическая война была между США и Радянским Союзом. Mm -hmm. И э, на противоположных сторонах Куба э, стоит Путин и Америка. Да? Mm -hmm. и насколько э, интересна идеология России, космос, ядерное оружие, идеология Америки, споживательская, новый вид энергии, альтернативная энергетика, новые шляхи, мати полезные копалини, энергию и здобувати деньги. Но, тем не менее, они оба на голубом фоне. То есть, если они внешне расходятся... То внутреннее, это что? Это оккупация разума своих граждан, для того, чтобы они вырабатывали как можно больше ресурсов и не думали о том, что можно жить как-то по-другому. Вот бачу, я еще наши, вот так это считала. Э, наш президент и президент Китая тоже на спине. Ну, Он... тоже вопросы к методам, которыми работает украинская власть. Потому что сейчас очень много силовыми методами решается. Мы вас принуждаем, вы будете. Мы поднимаем налоги, мы вам это делаем, мы делаем то. Мы вас не спрашиваем. Поэтому посмотрите, как интересно тоже проведите аналогию, каким методом лидер достигает согласия социума делать что-либо. И вот именно здесь как раз и хорошо, что над ним девочка. Угу. В мене такое питание. Угу. Досытсикава. Як ты вважаєш у ця ситуація з відключенням електроенергії в Україні чимає якась слідношення до ось цієї укладення World Economies? Да. Ну, ты знаешь, чтобы перейти на новые виды энергии, надо объяснить, что старые не очень работают. Просто так все переделать нереально. А в чем проблема вот конкретно ментальности здесь в Украине? Здесь очень много талантливых, крутых, передовых творческих людей, но 70% это те люди, которым советская колбаса, так же как и нашему с тобой Ивану Грозному из ченнелингов, кажется самым приятным, что с ними было. Они хотят понятного мира, но чтобы разрушить понятный мир, нужно разрушить его в прямом смысле. Uh -huh. Например, когда не работают электростанции, не, не, все, они вышли из строя, ребят, мы их не починим в ближайшие годы, что мы будем делать? Вот я думаю, что осенью этот вопрос у нас на повестке возникнет. Мы можем ли как-то по-другому? И когда начнется как-то по-другому, придется переходить всем, потому что либо ты переходишь на новые виды энергии, либо что? Да, да ты, ем. сидишь, да, ты сидишь при учении и вспоминаешь 19 век, рассказывая про хруст французской булки. То есть как бы есть ощущение, что да, действительно были прилеты. Я тоже не могу этого отрицать, что как бы во всех этих событиях как бы катализатор ⁇ это нападение России. Но благодаря этому у нас вообще совсем другие виды энергетики будут. Это очень интересная тема. И, конечно, сейчас нам всем тяжело и сложно это проживать, и мы привыкли много работать и всегда быть в потоке. Мы привыкли быстро заказывать еду, быстро записываться там, на встречи. Быстренько ты мне сегодня отправила, там что-то книжечку купи, я раз купила, сети нету. То есть нас сейчас замедляют для того, чтобы показать, что вот, а теперь будет по-другому. Ну, конечно же, налоги у нас очень увеличатся. Это вот сейчас повестка, я тоже, как и ты, получу налоги в белую, и они увеличивают налоги для того, чтобы перестроить полностью всю энергосистему. Вот так я это вижу. Перегодовая энергосистемы будет новыми людьми или старыми людьми? У них там большая команда, они все между собой уже договорились. Угу. Новых туда не пустят. Но ну, это как, типа, как братство, ну куда? Серии, «Здравствуйте, я хочу туда вас сработать». Как ты думаешь, что это план зеленой энергетики? Сколько ему уроков? 5, 10? Давно, это давно было. Вот такое ощущение, что война у нас неожиданна, а план был давно. Просто такое ощущение, что не было бы счастья, да несчастье помогло. Это бы делалось какими-то другими методами. Но вообще э, вот у меня всегда есть ощущение, что в украинском обществе очень тяжело люб, правительству говорить правду народу. Поэтому придумывается сказка, терапия и страшные истории. А сейчас они тебя нападут? И поэтому ты будешь делать так. Угу. Очень, вот почему-то, к сожалению, метод манипуляции работает хорошо, а метод честного объяснения ситуации когда вот у нас сейчас так, и так, и так, что мы будем с этим делать? Готовы ли вы так жить? Mm -hmm. Вот это вот странно. И как раз смотри, то, что бомбы летят от Украины, тоже интересно. А мир от России. Это тоже показательно, что как бы силы из, все изменится. Когда сейчас у нас есть ощущение, что все пропало, а такая повестка тоже как бы в воздухе витает, что мы mm -hmm. не справляемся, мы, у нас не получается, у нас тут будет ужасная зима, не будет ужасная зима. Вот я не чувствую этого. Mm -hmm. Сразу говорю. Такие запитания, стосовно. Мирних перемовин. Дивися, з нашої сторони йде зброя, зі сторони Росії голуб миру. Але за спиною в Росії зброя. і за спиною в нас зброя. Угу. Э Силові переговори. Тобто, коли вони будуть на рівні, що ми вам не взорвемо, і ви нам не взорвете. И все же, мне кажется, это будут реальные переговоры лидеров. Вот вы можете там ругаться и кричать на меня, и говорить, как не может быть такого, насколько я говорила про экономическое бронирование, мне писали, не может быть такого, уже законопроект этот есть, что ФОПы могут забронировать и себя, и своих сотрудников, действительно, легально выплачивая государству вот такой вот донат. Угу. И тоже это прекрасная идея. Отлично, я считаю. И у меня есть просто команда людей, которые отслеживают вот то, что мы с тобой записываем, и заявление правительства. Говорит, Дарина, это вы даете указания? Ну, может быть, они как-то ну, вот, энергетически их получают. Или просто кто-то смотрит. Но для меня вообще вопрос переговоров, ну, как говорится, мы не можем игнорировать другую часть мира. К сожалению, они есть, и они вот такие. Чтобы их уничтожить, у нас нет потенциала. Это надо сначала разобраться с собой. То есть Украина реально может сделать наступление и дойти до Москвы, но для этого нам нужно награбленное все вернуть, заблокировать всем коррупцией. Это очень тяжело. Выезд из страны и все, что было в схемы, направить в вооружение. Тогда можно, я реально у роботов разработала лично. Понимаешь? Можно сделать вооружение, как в японских мультиках. Вот таких огромных ростовых роботов и все. Какие пехота, какие маленькие дрончики. Понимаешь? А ядерное оружие российское, оно же проржавело. Вот представь, сколько мы бы могли сделать, если бы деньги, которые аккумулировались бы и западными партнерами, и зарабатываются тут, шли бы на вооружение. Может быть, действительно вот эти вот ракеты, на там пожелание, что ребята займитесь уже наконец этим всем, вкладывайте это как люди. Вот знаешь, когда человек начинает зарабатывать, он начинает покупать себе золотые украшения, дорогие сумки, при этом имеет больные зубы, там плохое здоровье, у него нет перспектив, он ничего не может. Вот тут такое же. Вот сейчас надо вкладывать вооружение, а у них как бы остается только. Мира. То есть сценарий позитивный для нас, вот в этой картинке, очень позитивный. Но опять же, чтобы это случилось, нужно начать работать над собой как минимум там, там, где где выбор есть у вас, вот то, что нам показывается в центральной части, потому что если этот выбор не будет сделан правильно, следующая обложка у нас, наверное, будет с ядерным взрывом в серединке. Дякую, Дарина, дуже mm -hmm. цікаво. Є вам цікаво? Що в нас будет за огляд Олимпийских игр, Будь ласка. Подписывайтесь на канал и ждите следующего выпуска. Обнимаем вас до новых встреч.